Доброго дня, любие украинцы! Сегодня расскажу вам о том, как получить ученический проездной билет для бесплатного проезда. Поехали! Разберем все по порядку. Получить такой проездной билет может ребенок, зачисленный официально в школу и имеющий Шюлер Это свидетельство о том, что ребенок является учеником. Чтобы сделать такой официальный документ, вам необходимо обратиться в секретариат вашей школы и будьте готовы к тому, что там у вас попросят маленькое паспортное фото вашего ребенка. Второе, что вам необходимо сделать, это зайти на сайт bvg ссылку мы оставим в описании к этому видео. Там вам нужно будет оставить заявление на бесплатный ученический проездной. Будьте готовы, что обработка этого заявления может занять около месяца. Пункт номер три. Вы можете попробовать оформить такой школьный проездной в сервисном центре БФУГ кунден Кунденцентрум. Они находятся на самых крупных станциях в Берлине. Единственным официальным путем подачи заявления все-таки является онлайн-заявка. То есть, возможно, они попросят вас оставить все-таки заявку онлайн, но вы все-таки можете попробовать. Принесите с собой ваш паспорт, паспорт вашего ребенка, тот самый Щулера свайс из пункта номер один, вашу прописку и паспортную фотографию вашего ребенка. Удачи! После получения такого ученического проездного билета ваш ребенок имеет возможность бесплатно ездить в зоне АБ в Берлине. И если вы покидаете зону АБ, необходимо приобретать дополнительный проездной билет. Также очень важно знать, что ученик всегда должен иметь с собой тот самый Schülerausweis из пункта номер один, иначе проездной билет не будет действителен. Большое спасибо вам за просмотр. Пожалуйста, отправьте это видео тем друзьям и знакомым, которым оно тоже может пригодиться. Также оставляйте нам в комментариях внизу свое мнение о берлинском общественном транспорте. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал и пометайте. Все будет добро!